We'll <laughs> Не может штаб сказать, как сейчас будет происходить, там атака, контратака, Не может достать мне Блин, цивилизация, ведь заживота У вас тоже? На да, у меня тоже когда-то было. Хорошее слово, когда там было? У тебя на базе даже обогреватель есть. На, на какой базе? Да. На своей. А, на своей, да, купили, слава богу. Тепло, светло, и не писали. А мы, мы на не писали. Сейчас застреляют, нет? Да? Ну, по-разному. Да вот через два пролета, где вот мы Нет, заезжали в Браму, камжет, да? Черное вот за Браму, ну, все, заезда. Там сразу джип разворочен. Комбрига джип. Прямо в джип. нету, нету. Значит, смотри на я попробую попробуй выйти по моему по мобиле, на. Южнее 300 метров, южнее 300 метров. Ну, пока пулемет. А вот. В одном Таубахе точно есть один трехсотый. потом еще не знает. А остальные две без связи. Нет информации, что они везут, кого они везут. То есть там вариант. Либо сейчас будет только один, трехсотый пока, а остальные еще там, и будет второй заход. Либо Стрелян. же везут всех и сразу. Ну, нам надо готовиться к лучшему, да? То есть готовиться к тому, что всех привезут. Я думаю, когда делаешь, что звонить, занятий сюда-обратно. Надо сгонять по-любому, как это будет выглядеть, если сейчас все проедут, а тут никого не херанит. Держи, Нехай звяжеться шаманом, що з вертушкою. Він тільки що А? Ди -ди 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 -ди. Кобра, що з вертушкою? Що? то летить? Що летить? У нас ми пацієнт тяжкий. Я розумію, летить вертушка. Так, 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 так. Та. Залишай свою камеру. Єгор Трояновський режисер кіно документального Фильм, который вы еще не побачили, Вин зафильмовал. Куда вы это сделали? Ну это не совсем то, что наверное как фильм, потому что ну как-то в принципе нужно было бы смотреть как бы, полную версию. 25 пять вот. ну да, ну просто когда смотришь, в принципе там ну как бы больше понимания того, что происходит и mm -hmm. как оно, собственно, как выглядит то, что там происходит, я имею в виду. Вот, ну да, это снято в середине января, собственно. Где-то числа 15 аэропорт уже был, в принципе, захвачен. Uh -huh. вот. А дальше уже ждали, кого можно спасти. Uh, как сталося, что сами вы поехали, вот вы решили снять про это... Не, Я поехал за компанию. Uh -huh. У меня знакомая журналист, она uh -huh. ну, знала там каких-то людей, про которых писали. Вот. И ну, было интересно поехать за компанию. Собственно. Я не знал особо куда. Вот. И ну, поехали что вас тогда вразило? Да как-то обычно. Ну, Что-то залышалось за кадром какие-то вещи. Ну, эм, ну даже, даже если там, в фильме смотреть там полную версию, там есть моменты, которые в принципе ну, открывают собственно отношения. Вот, вот казалось бы, вот там ну бойцы, аэропорт, главный там оплот. Вот, но вот парни, которые вот у меня раненые, они, скажем так, поехали забирать других, и буквально через полчаса их обстреляли, и они стали собственно трехсотыми. Вот. то есть как бы ну вроде тоже киборг-киборг, но Собственно, не так уж ну, все быстро произошло. Вот. И, собственно, ну, как бы и сам фильм, и все происходящее, оно говорит о том, что даже там, казалось бы, близко к, ну, к противнику, собственно, война заключается в том, что ты сидишь, ждешь, там, попадет тебя ну, при обстреле или не попадет. Вот так же и бойцы, собственно, к этому относятся, что ну, все сидят, травят истории, хотя рядом просто слушают или сходящие, или сходящие выстрелы. Вот. ну, это как бы такая более-менее реальная картина. Ну и помимо этого, как бы в вот, шутку там был эпизод, когда один из раненых говорил, что вот русские не сдаются. Вот. А доктор говорил, что вот, как поймешь, какие русские, и там, и тут русские. Вот. То есть все относятся как бы к юмору, с юмором достаточно серьезным вещам. А вот э, я помню, что вы взагалі не використовували светло. Вам не дозволяли, вы его не мали, чи... Э, это ваш не, ну как, какой свет? во-первых, естественно, там в километрах на 30 нигде нет ни воды, ни электроэнергии, собственно ничего. То есть, в принципе, если ехать с техникой, то больше двух-трех дней, но ну, не хватит или батареи и, ну там, боюсь, конечно, можно, но, вот, но ну, все как бы быстро заканчивается, скажем так, вот. И поэтому никакой свет там даже влезть в машину бывает одному человеку, ну, по крайней мере, в экстремальной ситуации, когда, например, вот, в реанимобиле, естественно, возят не одного человека, а бывают три, четыре, и все ранены. То есть приходится ютиться, и, казалось бы, у тебя прострелена нога или еще что-то, но ты сидишь с другим, у кого там серьезнее ранения. Вот. Но это сами бойцы. Ну и представьте, еще какой-то журналист или оператор, или киношник, конечно, смотришь, что там лучше бы ты, в общем, погулял в другом месте. Но вы вытримали этот натиск, я так понимаю, да, залишилось. Нет, никакого как бы, прессинга не было, просто было место, я поехал, вот, ну, собственно, там, когда в, больницу, там, имеется в виду, в принципе, аэродром не сам Донецкий, а вот кафе «Аэродром», которое в Красноармейске, куда, собственно, прилетает вертолет и забирает раненых там, в Днепропетровск, Харьков и так далее. А вот вы сейчас плакуете с теми людьми, с которыми ездили, с теми, возможно, пораненными? Знаете, их Нет, боль. я их видел, наверное, в первый и последний раз. Вот, собственно, mm -hmm. ну, само общение, вот оно, не знаю, по крайней мере, у меня не получается. И в плане интервью я как-то не вижу смысла, и оно неинтересно, когда. Во-первых, во у нас в отличие от тех же там, противника, если там дают э, комментарии там командиры или еще что-то, вот сложно снимать, что у нас естественно никто не хочет и сниматься и что-то говорить. То есть если ты кого-то встречаешь, это какой-нибудь там выйка с автоматом, который начинает ну что-то беспредельно разговаривать. Э, э, вот и да и знаю. поэтому просто ну можно снимать или происходящее, как мне кажется, или собственно снимать. Снимать это в тылу. Егор, на чем зараз, спросите? Что а, еще сейчас, снимать? ну, помимо этого, скажем так, фильма, я успел сделать еще один, как бы, более основательный. Вот, он называется «ТЫЛ», в принципе, в интернете есть, там много людей уже увидели. Вот, он основан как бы, на одной из волонтерских организаций, собственно, как оно происходило, как оно работает. И вот 45 минут, в принципе, можно посмотреть, чем люди занимаются, ну, в плане не мелкой помощи, там, чай привезти или еще что-то, а реально организованный вплоть там тепловизоры, оружие местами. Ну, понятно, там бронежилеты сейчас не поставляют и так далее. Вот. И они, как бы, с начала конфликта вот, рассказывают: ну, вот, мой герой фильма вот, Георгий Тука, он рассказывает, собственно, как все начиналось и как оно сейчас есть. Вот, собственно, кому интересно, могут найти это в интернете. Дякую, дуже. Можете переглянути. Егор Трояновский, режиссер документального кино. Спасибо. Дякую, да. за ты еще наяслал, та пришло до нас в студию.